Никто не может последовать за Христом, если он ничего за собой не оставил. Можно быть рядом и не быть вместе. Можно быть вместе и не быть рядом. Как христиане, наши старания – это быть праведными. Поэтому я сказал о верности Богу. Праведность перед Богом. Alléluia. Аллилуйя. Est-ce qu'il y a la joie ce soir? Есть радость сегодня. Nous fêtons une année de fidélité de Dieu. Мы сегодня празднуем 1 год за то, что Господь верный. Et alors nous ne sommes pas ici pour un deuil, nous sommes ici pour nous réjouir et célébrer le nom du Seigneur. Мы здесь, чтобы славить имя Иисуса Христа, чтобы славить Его. Alors je suis content d'être ici parmi vous. Я рад сегодня быть среди вас. Je ne suis pas venu seul. Я не пришел один. Je suis venu avec quelques bien-aimés de l'église. Я приехал с нашими братьями и сестрами с другой церкви. La sœur Martine et la sœur Karine. Сестра Мартина и сестра Карин. Et j'ai dit 2, mais ils sont 3 en fait. И я сказал 2, их вообще 3. Alors que Dieu soit glorifié. Да будет Господь. Alors c'est une joie pour moi d'être parmi vous aujourd'hui. Это радость быть среди вас сегодня. J'étais en train de dire quelque part. Я говорил себе какую-то мысль. Ça me gêne que j'ai une traduction dans une langue dont je ne comprends absolument rien. И мне тяжело иметь перевод на такой язык, который я вообще ничего не понимаю. Parce que je ne sais pas s'il est en train de dire exactement ce que je dis. Я не знаю, если он вообще переводит и говорит. Mais je fais confiance au Saint-Esprit. И я доверяю Дух Святой. Mais je te fais confiance aussi. Я доверяю. Alléluia. Je vais aller rapidement dans la parole du Seigneur comme il me bouffe la moitié de mon temps. Поскольку он кушает половину моего времени, я быстро пойду на Слово Божие. Je vais aller rapidement dans la parole du Seigneur. Я сразу пойду в Слово Божие. Une année avec Jésus. 1 год с Иисусом. Une année avec le Seigneur. 1 год. Le meilleur est à venir. Будущее, лучше ожидать наше будущее. Je suis convaincu Я уверен, que si nous donnons le micro à chaque membre de l'église, если мы дадим микрофон каждому члену церкви, il y aura des témoignages de ce que Dieu a fait pendant une année. и люди будут свидетельствовать, что Господь сделал в течение этого года. Et on va déborder dans le temps. И мы возьмем больше времени, том, что надо. Mais aussi bien que c'est agréable d'entendre ce que Dieu a fait pendant une année, Это, конечно, хорошо, здорово узнать, что Господь сделал за cela n'est 4 года. absolument rien par rapport à ce que Dieu veut faire demain. Хотя это все сделано, это еще ничего по отношению к тому, что Он хочет сделать завтра. Pour la simple et unique raison qu'avec Dieu, c'est de gloire en gloire. Потому что с Богом только в славе. Je lis la parole de Dieu dans le livre de Nombres, chapitre 23, verset 13. Я читаю Слово Божье, книга Чисел, 23. 23, 13. 23:13. Вы видите, в это место Писания, я не буду войти в деталь, что говорит о Mais Баламе. Balaam est un voyant ou une sorte de prophète. Балам это типа пророк. Maintenant, Balak va voir Balaam et lui dit: viens s'il te plaît, je veux que tu maudisses pour moi le peuple d'Israël. И Балак иди, смотри, пророк говорит, что я хочу, чтобы ты для меня проклял народ Божий. Alors ça c'est un prophète corrompu. Это профет, это пророк, который типа Il peut aller maudire le peuple d'Israël pour quelques récompenses. который может пойти и проклинать Божий народ за то, что будет ему давать деньги. Mais n'empêche que lorsqu'il va pour maudire le peuple de Dieu, И когда он идет, чтобы проклинать Божий народ, il va avec l'intention de maudire le peuple de Dieu, он идет у него помышление действительно, чтобы проклинать этот народ. mais c'est la bénédiction qui sort de sa bouche. И когда он начинает говорить, это благословение, которое выходит из уста его. Comme pour dire que ce que Dieu a béni, personne ne peut maudire cela. Как бы сказать, то, что Господь благословил, никто не может проклинать. Ce que Dieu a béni, personne ne peut le maudire. То, что Господь благословил, никто не может проклинать. Quand Dieu ouvre, personne ne peut fermer. Когда Господь открывает, никто не может закрывать. Et quand Dieu ferme, personne ne peut ouvrir. И когда Господь закрывает, никто не может Quand Dieu открывать. élève, personne ne peut rabaisser. И когда Господь поднимает тебя, никто не может опускать Quand Dieu тебя. rabaisse, personne ne peut élever. Когда Господь опускает тебя, никто не может поднимать тебя. C'est ce que ce passage veut nous dire aujourd'hui. Это то, что это место Писания хочет нам сегодня Et je сказать. viens aujourd'hui vous parler de la part du Seigneur. И я сегодня прикажу и говорю вас от Господа. Pour vous dire que ce que Dieu a commencé par
parmi vous. Et чтобы вам сказать то, что Господь начал среди Et вас. ce que le Seigneur a l'intention de faire au milieu de vous, И то, что Господь хочет делать среди вас. aucun homme n'a le pouvoir de l'arrêter ou de l'interrompre. Никто не имеет силы остановить или Ce как-то que Dieu a commencé, il va l'achever. то, что Господь начал, Он закончит. Dites Amen, quelqu'un. Скажи Амен. Alléluia. Alléluia. J'aimerais vous partager trois choses. Я хочу поделиться с вас Ce que Dieu peut faire, то, что Господь ce может que le делать, diable ne peut pas faire, то, что дьявол не et может ce que le делать, peuple de Dieu devrait faire. и то, что Божий народ должен делать. Je répète, Я повторяю, ce que Dieu peut faire, то, что ce Господь que le может diable ne делать, peut pas faire, то, что дьявол не et ce может que le делать, peuple de Dieu devrait faire. и то, что народ Божий должен делать. Alléluia. Alléluia. Premièrement, la Bible dit ceci. Первое, Библия нам говорит, Dieu n'est pas un homme pour mentir, Господь не человек, чтобы лжать. ni un fils de l'homme pour se Не repentir. сын человеческий, чтобы отказаться от его Je ne слова. sais pas ce que Dieu t'a dit personnellement. Я не знаю, что Господь сказал именно тебе. Je ne sais pas ce que Dieu vous a dit en tant Я qu'Église. не знаю, что Господь вам сказал, как Je церковь. ne sais pas. И я не знаю. Une chose que je sais, Но то, что я знаю, ce qu'il a dit, то, что Он сказал, il n'est pas un homme pour mentir. Он не человек, чтобы обмануть. Ce qu'il a déclaré, То, что Он il n'est провозглашал, pas un fils de l'homme pour se repentir. Он не сын человеческий, чтобы отказаться от Иисуса. Quand on parle de se repentir, Когда мы говорим о том, что c'est une отказаться от manière de слова, dire, это как бы сказать, il n'est pas un Dieu qui va dire, oups, j'ai fait une erreur de calcul. и Он не такой Бог, что скажет, о, извините, я сделал ошибку, когда я рассчитал. Ça arrive dans notre milieu aujourd'hui. Бывает в нашей жизни, Même le gouvernement. даже gouvernement иногда On a un бывает. projet Plan du Nord И говорят, что у нас план но ou un autre projet. или у нас другой проект, On dit ça va coûter 50 millions. и говорят, что будет стоить 50 миллионов. Et dans le concret, ça va coûter plus ou moins. И если мы смотрим конкретно, это больше или минус. Généralement, c'est moins. Обычно это меньше. Mais on ne sait pas où va le plus. Hein. On sait pas où Мы ça не va. знаем, куда идет остальные деньги. Alors, voyez-vous, l'homme peut faire des erreurs. Мы знаем, что человек может Ce делать. sont des spécialistes qui font l'évaluation. Это специалист, который рассчитывает и говорит, сколько будет Mais стоить. malgré l'évaluation des spécialistes, il y a des erreurs quand même. Несмотря на то, что специалисты будут говорить, но есть ошибки. Voilà pourquoi on parle d'évaluation. Вот потому они говорят, что они эвалюируют. Donc, c'est approximatif. То есть приблизительно. Et avec Dieu, il n'y a pas d'approximatif. С Богом нет приблизительно. Dieu est le Dieu du moindre détail. Господь это Бог, который Il делает connaît каждый le деталь. nombre de tes cheveux. Он знает, сколько у тебя волос на Est-ce que vous comprenez cela? Ты понимаешь? Le nombre de vos cheveux. Он знает, сколько у тебя Donnez-moi le волос. nom de ce scientifique. Скажите мне, какой ученый, Donnez-moi le nom de ce médecin qui connaît le nombre de vos cheveux. и скажи мне, какое имя врач, который может Ni сказать, votre сколько médecin у de тебя. famille. Даже твой врач семейный не может Personne сказать. ne connaît le nombre de vos cheveux. Никто не знает, сколько у вас волос. Même si vous êtes chauve. Даже если у вас волос нет. Alléluia. Аллилуйя. Dieu est merveilleux. Господь Il великий. connaît le nombre de nos cheveux. Он знает, сколько у нас волос. C'est un Dieu de détails. Это Господь, который любит эти Tout детали. comme les femmes. Это как женщина. Alléluia. Alléluia. Il est dans les détails. Он смотрит в детали. Aucun détail ne l'échappe. Все детали он смотрит, ничего не Il connaît упускает. chaque détail. Он знает все Dans le детали. passé, dans le présent, comme dans l'avenir. В прошлое, в настоящее и в будущее. Donc quand il nous dit une chose, Когда он нам что-то говорит, même quand ça a l'air impossible, даже когда мы думаем, что это parce qu'il est невозможно, Dieu, потому что он ce Бог, qu'il dit ne peut qu'arriver. то, что он говорит, оно произойдет. Parce que Dieu Потому что Господь, est Dieu. он Бог. Alors lorsqu'il dit une chose, Если он говорит, je sais qu'il ne peut pas se tromper. я знаю, что он не может Mais ошибаться. supposons qu'il se trompe. Ну, допустим, он ошибся. Parce qu'il est Dieu, Потому что он Бог. même s'il s'est trompé, Даже если он ошибся, comme il est derrière sa parole, поскольку он за свое pour слово, se rassurer que sa parole s'accomplisse. чтобы смотреть, чтобы его слово исполнится. Même son erreur devient vérité parce qu'il est derrière sa parole. Даже его ошибка становится правдой, потому что он за свое слово. C'était une parenthèse. Это было просто... Mais Dieu ne se trompe pas. Но Господь никогда не ошибается. Ce qu'il dit, il l'accomplit. То, что он говорит, он всегда Il исполняет. honore sa parole. Он дает значение ему слова, когда он Il говорит. est fidèle. Он верный своему La слову. Bible dit Библия qu'en говорит, lui, il n'y a ni changement ni ombre de variation. в нем нет никакого тени, изменения какого-то. Ce qu'il dit, il accomplit. То, что он говорит, он всегда исполняет. Alors, je ne sais pas ce qu'il t'a dit. Я не знаю, что он тебе Je сказал. n'étais pas là quand il t'a Я parlé. не был, когда он тебе что-то говорил. Mais je n'ai pas besoin d'être là. Но мне не нужно быть Une там. chose que je sais, То, что я ce знаю, qu'il dit, il accomplit. то, что он сказал. Voilà une chose que Dieu peut faire. Вот то, что Господь может. Il est fidèle à sa parole. Он верен своему Et слову. tout ce qu'il a dit à l'église, parole de vie, right? То, что он сказал в церковь, слово жизни,
il va l'accomplir. on est disponible. Ça peut avoir l'air trop grand pour nous, Может быть, это слишком большое, велика для нас, mais si ce n'est pas assez grand, ça ne vient pas de Dieu. но если это не такое велика, значит, что нет Бога. Alléluia. Аллилуйя. Si c'est trop petit, ça ne vient pas de Dieu. Если оно такое маленькое, это нет Бога. Si Dieu te promet une chose que moi je peux te donner, ça ne vient pas de Dieu. Если Господь что-то обещает тебе, то, что я могу тебе давать, Quand значит, что Dieu нет parle, Бога. on sait que c'est Dieu qui parle. Когда Господь говорит, мы знаем, что Il n'est это pas Бог. un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir. И это не человек, чтобы обмануть, или сын человеческий, Il dit, je чтобы сказать. n'aperçois point d'iniquité en Jacob. В Якове ничего такого не вижу. Mais comment est-ce possible? Как это? Lisez bien la Bible. Читает хорошо. Jacob a plusieurs fois rompu l'alliance avec Dieu. Яков несколько раз не уважал то, что они имели соглашение. Plutôt, Israël a plusieurs fois été rebelle à l'Éternel. Израиль сколько раз он был послушен Богу. Mais le prophète va déclarer de la part de Dieu en disant, Dieu n'aperçoit point d'iniquité sur Jacob. И пророк будет провозглашать от Бога, что Господь не видит в нем ничего такого. C'est la première expression de la justification dans l'Ancien Testament. Это первые слова, которые выходят в Новый Завет, а то, что Господь как поддерживает свои оправдывает. Comment ne voit-il pas d'iniquité en Jacob? Как Господь не видит в нем ничего такого типа C'est une Габита. expression prophétique Это пророческие понимания. de comment Dieu voit son peuple, Как Господь смотрит на свой de comment народ. Dieu voit son Église, Как Господь смотрит на свой de церковь. comment Dieu voit parole de vie. Как Господь смотрит на слово жизни. Justifié par le sang de Jésus, Оправдано через кровь Иисуса vous Христа. êtes devenu la justice de Dieu. Мы стали правдой Господь. Ce que vous ne méritiez pas, То, что мы не имели, заслуживали. en Christ maintenant, vous méritez cela. Иисуса Христа мы сейчас Ce имеем. dont vous n'aviez pas accès auparavant, Все то, что мы не имели возможность иметь. en Christ maintenant, vous avez totalement le droit de posséder ces choses. В Христе мы сейчас имеем полное право это иметь. Car vous étiez étrangers aux promesses de Dieu. Потому что мы были странники по Божьей обещанию. Étrangers aux promesses de Dieu, maintenant vous êtes devenus gens de la maison, gens de la famille de Dieu. Теперь мы стали в Дом Божий, мы стали в семье Божьей. Cela veut dire héritier des promesses de Dieu. Это означает, что мы будем получить, что Господь имеет для нас. Alléluia. Alléluia. Si vous êtes héritier, ce n'est plus question de savoir vais-je hériter ou pas. Tu es héritier. Tu ne peux qu'hériter ce que Dieu a pour toi. И как дитя Божье, то, что Господь имеет для тебя, не такой вопрос, буду я иметь или нет. Ты будешь его иметь, потому что ты его сын. Alléluia. Alléluia. Voilà ce que Dieu peut faire. Вот то, что Господь Voilà может comment делать. Dieu vous voit. Вот так, как Господь на À вас travers le смотрит. sang de Jésus. Он через кровь Иисуса Vous Христа êtes на вас devenu la смотрит. justice de И Dieu. мы стали оправданными Богом. Et tout ce qu'il a déclaré sur vous, И то, что Он провозглашал на вас, il va l'accomplir. Он это Parce qu'il n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se Потому что repentir. он не человек, чтобы обмануть, и человеческий сын, Mais чтобы ce n'est pas tout. обмануть. Ce n'est pas Это не tout. все. Il dit, Он говорит, l'enchantement ne pourra rien contre Jacob. и все то, что говорит против Якова, не будет иметь никакого La силы. divination ne pourra rien contre Israël. Все те другие бога будет делать против Божий народ, не Peu будет иметь силы. importe les plans de l'ennemi, Несмотря ни какие молитвы, враги не будут влиять. peu importe les manigances du diable, Несмотря на то, что дьявол будет делать, ничего не notre будет. Dieu déclare, Наш Господь провозглашает. l'enchantement ne pourra rien contre toi. Все то, что будет делать против тебя, не будет иметь никакого La силы. sorcellerie ne pourra rien contre toi. И все то, что гадатели будут говорить против тебя, не будет иметь никакого силы. Parce que le Seigneur a parlé. Потому что Господь говорит. Parce que Dieu est avec toi. Потому что Господь с тобой. Voilà ce que Dieu peut faire. Вот то, что Господь может Ce que le делать. diable ne peut pas faire. То, что дьявол не может Et il te делать. combattra. И он будет воевать против тебя. Mais tu vaincras. Но ты победишь. Et il te combattra. Они будут воевать Mais против tu auras la victoire. Но ты будешь иметь Il победу. te combattra. Они будут воевать с Mais тобой. il ne t'arrêtera pas. Они не могут Il остановить te тебя. combattra. Они будут воевать с Mais il тобой. n'arrêtera pas la promesse de Dieu pour Они toi. не остановятся то, что Бог Même quand имеет le для тебя. combat est intense. Даже когда ты видишь война и борьба такой сильная. Quand le combat est tellement intense. Когда ты видишь, что вообще Tu война dois такой. comprendre une chose. Ты должен понимать одну Le вещь. combat est intense pour une seule raison. Если такой тяжелая борьба, Pour résulter dans des victoires glorieuses. потому что Господь хочет, чтобы через это Он получил, слава будет больше. J'aime souvent dire cela dans plusieurs endroits où je vais. Я люблю сказать это, когда я иду на много Qui мест. veut vivre la victoire en Christ Jésus? Кто хочет иметь победу в Иисуса Христа? Tout le monde lève la main, right? Все поднимают руки, да? N'est-ce pas? Да. Qui veut marcher dans la victoire? Кто хочет ходить в победу? Ok, qui veut marcher dans la victoire ici? А кто хочет здесь ходить в победу? Ok. Tout le monde veut la victoire, right? Все хотят победу. Mais est-ce qu'on réalise en fait Мы понимаем ли, que la victoire что победа est le résultat d'un combat? это результат какой-то борьбы?
Alléluia. Alléluia. Donc pour être victorieux, il faut combattre. To jest, żeby mieć победа, надо воевать. Je ne peux pas marcher dans la victoire si je fuis les combats. Я не могу ходить в победу, если я отбегаю от борьбы. Il te combattra, Они будут воевать против тебя. mais tu vaincras. Но ты будешь победить. Alléluia. Alléluia. Il y aura des épreuves. Будет у тебя испытание. Dieu permettra des épreuves, Господь будет позволять эти mais испытания. uniquement pour vous faire grandir. Но только чтобы ты мог вырасти через эти Parce que ce que испытания. Dieu a dit dans votre vie, il va l'accomplir. Потому что то, что Господь сказал в вашей жизни, оно Cette исполнится. première année, В это первый год. j'aimerais vous dire Я хочу вам сказать, que le meilleur est à venir. что будущее, лучше в будущем. Il y a des grandes victoires devant vous. Будет большие победы впереди. Mais comprenez désormais Но поймите сейчас, que grande victoire veut dire большие победы означают que борьба. vous serez la victoire. И у вас будет Vous победа. avez la victoire. Вы имеете победу. D'ailleurs, vous ne combattez pas pour la victoire, vous combattez dans la victoire. Вы не сражаетесь за победу. Вы сражаетесь уже имея победу. Alléluia. Alléluia. L'enchantement ne pourra rien contre vous. То, что будет говорить, ничего не будет иметь. La влияния на divination вас. ne pourra rien contre vous. Те, которые будут другие боги говорить, не будет иметь никакого влияния на вас. Et la Bible dit ceci. И Библия говорит, Voici, и смотри, le peuple de Dieu Божий народ se lève comme une lionne. поднимется как лев, Il se dresse comme un lion. они станут как лев. Il ne se couche pas jusqu'à ce qu'il ait mangé la proie et bu le sang. И они не будут спать, пока они не скушали добычи и не выпили кровь. La seule chose que Dieu vous demande, combattez le bon combat de la foi. Все то, что я прошу вас, просто надо борьба за веру. J'ai dit tout ça? Ouais. Combattez le bon combat de la foi. Надо иметь победу за вашу веру. Alléluia. Аллилуйя. Persévérez. И держитесь. Quand il fait jour, persévérez. Когда днем, Quand il fait nuit, persévérez. когда ночью, держитесь. Quand le pasteur est là, persévérez. Когда пастор здесь, Quand il n'est держитесь. pas là, Когда persévérez. его нету, Quand il держитесь. est en retard, persévérez. Когда он опаздывает, держитесь. Peu importe, Не смотри ни на что. que ce soit l'hiver, l'été, peu importe le temps et les saisons, persévérez. Зима, летом, не смотри никакого сезона, вы должны Les держитесь. gagnants n'abandonnent jamais. Люди, которые побеждают, они никогда не сдают. Et ceux qui abandonnent ne gagnent jamais. Те, которые сдают, никогда не побеждают. Voilà ce que Dieu peut faire. Вот потому, вот то, что Ce Господь qu'il dit, делает. il l'accomplit. То, что Он сказал, Он его Il n'est pas исполнит. un homme pour mentir, Он не человек, чтобы обмануть, ni un fils de l'homme pour se не repentir. сильно человеческий, чтобы отказаться от своего Il слова. voit son peuple Он видит свой народ sous la justification. через кровь Иисуса Христа. Le diable ne pourra rien contre vous. Дьявол ничего не может против вас. L'enchantement ne peut rien contre vous. Все то, что будет говорить, Il это не vous может. combattra, Они будут mais воевать, il a против вас. échoué d'avance. но они не имеют победы. C'est ce que le diable ne peut pas faire. Это то, что дьявол не может Vous сделать. empêchez d'œuvrer pour le Seigneur. Дьявол не может ваше запретить. Empêchez les promesses de Dieu s'accomplir dans vos vies. Он не может остановить Божьи слова в Et ce вашей que le жизни. peuple de Dieu devrait faire, И то, что Божий народ должен делать, c'est de se lever comme un lion. это вставать как лев. Se lever comme un lion. Вставать как лев. Je termine par là. И я заканчиваю. Lève-toi comme un lion. Стань как лев. Je répète, lève-toi comme Я un lion. повторяю, стань как лев. Le lion n'est pas le plus gros animal de la jungle. Лев это не самый большой животное в джунглях. Il n'est pas le plus grand animal de la jungle. Лев это не самый высокий животное в джунглях. Le lion n'est même pas l'animal le plus fort de la jungle. Я хочу вам сказать, что лев даже не самый сильный животное в джунглях. L'éléphant est plus fort que l'éléphant, plutôt que le lion. Элефант он большой, Il est plus fort. On Pas sait, bah, le gros est plus fort. он сильно большой и самый сильный. Le rhinocéros. Есть такой риносерос. Non, non, soyons sincères. Носорог. Le rhinocéros. Носорог. Soyons sincères là. Давай посмотрим. Techniquement parlant, Если технически посмотреть, prenons un ring de boxe. давай посмотрим, поставь, как те, которые где боксируют, вот это ринга. Mettez les lions et les rhinocéros. Давай поставить там мясорог и льва. Il y a de fortes chances que les rhinocéros battent le lion. Ну понятно, что много шансов, чтобы риносерос он побьет. Il y a de fortes chances. Il y a de fortes- Много шансов есть. Maintenant, moi j'aime voir les batailles d'animaux. Sur YouTube, je m'amuse à mettre lion, tigre, lion, hippopotame. Je mets toutes sortes d'animaux et je vois ils se battent entre eux. Я люблю смотреть в YouTube, как животные сражаются между собой. Может быть там тигр с лев, там тигр с другой C'est животным. sensationnel Я смотрю вообще, для меня интересно. так. sur YouTube.
Yes, matov YouTube. Mais non, mais le lion, No lève, quand il se lève, quand on sayot, il ne regarde pas la taille. on ismonte nakako tibia visata. Et il ne regarde pas la taille des animaux ou la grosseur des animaux. On ismonte to ros iknita Quand shina. le lion se met à rugir, Kata lève nachinet et richat. les petits et les gros animaux fuient. Imalinki ibalshi anifsie. Il est le roi de la jungle. Patamusha on yavlet satsa. Le lion a une assurance Au niveau yes ouvernos. que le tigre n'a pas. Katore ou tigre. Le lion a une assurance Ou lève yes que le ouvernos. rhinocéros n'a pas. Katore miasaru ni Que l'éléphant n'a pas. Katore sloni Le lion a une assurance. lève imie takwe ouvernos. Il sait qu'il est le roi de la jungle. On znasho on tsar eta Toi et moi sommes fils du roi des rois. et musta boy diete. Nous avons l'identité royale. Moi et même boche identité. Nous sommes les rois de la jungle terrestre. Moi yavlem sa tsari zimno jungle. Peu importe les circonstances qui y a autour de nous, on doit se lever comme des lions avec l'assurance que nous sommes fils du roi des rois. Nismatin na fso toshona sa akuja mu de jeune stavas ta ko ouvernos. So mu diete boche. Parce que nous avons l'identité royale. Patamusha moi et même boche aden. Alors je vous laisse ce soir Yava sivon ya viecha avec cette parole. C'est avasura. Ce que Dieu a déclaré, Sho gaspol pravaglasha. va l'accomplir.